Звання волонтер в Україні вже рік як набуло нового особливого значення. Саме зараз, у часи, коли країна стоїть перед питанням існуватимемо ми як нація чи ні, разом з військовими на передовій саме волонтери великою мірою їхніми руками одягнені, нагодовані та споряджені українські бійці серед тих, хто допомагає нашим захисникам, і ось ці криворізькі волонтери займаюся волонтерською діяльністю свободне, а трабути вірі мені здається, що в мене це в душі і в серці. помочь, откликнуться на то, что происходит в данный момент в нашей стране. У меня есть дети, у меня есть внуки. Я хочу, чтобы они жили в нормальной, хорошей, цивилизованной стране. Чтобы законы выполнялись. Вот поэтому, ну, опять же, такие ребята воюют, нужно кому-то помогать. Не для страны, не для государства, не для Порошенко, не для Яценюка. Для себя, для людей, которые рядом. Мы плетем маскировочные сети, как вы видите. Мы плетем, маскиро... шьем маскировочные халаты, мы шьем балаклавы. Мы шьем теплые кофты флисовые, мы шьем нательное белье, мы плетем кегеморы, это вот используют хорошо для снайперов, они прячутся. Это делают наши женщины-волонтеры. Шьем мы из флиса. Основное требование первое, от которого мы отталкивались, это дешевое тепло, потому что начинали мы шить осенью, основное требование ну, было, чем быстро, быстро пошить, одеть, и чтобы оно в носке было не очень прихотливое и в пошиве не очень прихотливая, потому что у нас не все далеко девочки профессионально шьют на, ну, на оборудовании. Это есть и просто девочки, вот как я, кто хотел помочь и научился шить. Либо девочки, которые имеют дома бытовые машинки, ну там по подшить брюки, вот ну, на таком уровне, поэтому надо было что-то попроще. Отзывы у нас, конечно, есть, и мы там накапливаем фотографии, иногда бойцы там благодарность или ММС -кой высылают. Там мы в ваших флисках, там спасибо девочки. В первую очередь наша цель была снабдить вооруженные силы, которые находятся в нашем городе, все воинские части, там, включая ю танковую батальон Кривбас, 40-й батальон. Ну и также у нас здесь много работает женщин-волонтеров, которых их мужья, братья, родные служат, сейчас мобилизованные, служат в вооруженных силах Украины. И поступают от них заказы. В последнее время мы начали сотрудничать с правым сектором. Это добровольческий украинский корпус, ДУК. На сьогодні кравчині волонтерки вже розкроїли кількасот метрів тканини, працюють завзято і натхненно, бо їхні зусилля для наших захисників і для щасливого майбутнього усієї країни не вистачає лише волонтерських рук та матеріалів для маскувальних сіток. Усіх небайдужих закликають приєднатися, а допомагають бійцям і ліками, і генераторами, і бензопилами та зварювальними апаратами, і своїм прикладом надихають та виховують юне криворізьке покоління.